Всем привет, дорогие друзья, и Гром. Последний этап, я получу его. Вперед, ребята. Блин, я не успел выбрать нужные для меня эти штуки. Короче, это Ей, уху! либо я проиграю, не получу Грома вообще. Night. Calm down, everyone. I guess I have to do stuff. Whatever. Что сложного? Взять и выиграть. И просто взять и потащить хотя бы. Тащить можете? Так, Sand shroud. Wow, so much heat! Relax. Снимаю ролик. Time. Whoa, chill. Нет, не подбирай, подбирай, как? So tired. Сдохнуть и все. Не смей. So happy! Sweet chance to Вот это что-то. Давай просто. Так это еще не будет. Sand shroud. Окончательная победа. I guess I have to do stuff. I go now. Где? Ребят, все, я пошел бить мировой Must be careful. Ой, классный крутой. Пошлите, ребят. Куда? Давайте вот сюда, наверное. Сейчас. Ой, извини. Так, список лидеров, бойцы. Блин, не сюда. Гром. 390. Минимальный. 261, ребят. Идем на мировуху. Кстати, в реальной жизни идем на мировуху. Все на... Don't forget the milk. Here comes the big boom. Here comes the big boom. Remember the mission. The bear is sleeping. Не знаю, как за него. Here comes the big boom. Это как снаряды спайка, они летят. Если ты выиграешь... Так, я себе... Here comes the big boom.
ребят. Ай-яй-яй, извиняюсь. Here comes the big boom! I am teaching, but you are not there. Кстати, на Грома я как раз думаю потратить все свои очки силы. Сейчас мы, наверное, проиграем. Если мы сольемся, ничего страшного. Here comes the big boom! Here comes the big boom! Back then we all had to suffer. Подписываемся на канал, стреляем. Was written on your forehead. Я, конечно, I will show you where lobsters spend winter. With one left hand. Давайте заберем. I am not in my own plate. Что у нас тут? А, ничего еще. Ладно, так давайте прошлый сезон, ребят, 125. Кто? Где он? Где он? Гром. Когда ты там меня мотаешь-то? Так, Грома я буду качать на пассивку. Так, еще 150-очку на тебя. И 500-очку на тебя, Гром. Теперь прокачиваем. Где он? Так. I am teaching, but you are not learning. 8-я сила. Круто. Аккаунт я не хочу. Давайте в дуэль. Time to take out the rubbish. Я постараюсь затащить. Optimism is lack of information. Я за Грома, ребят. What you saw, you will reap. Ты хорошо знаешь тактику метателя? Нет. Ну, блин, телеграм заша. Get off me, you wee rascal. Ну, зачем я его затащу? Who's the rubbish now? Все пристрелили. То есть пострелял. Тебе повезло. Не повезло. Тебе сейчас там. Who's the rubbish now? Ну, ребят, за что легко играть, а за Грома нет. Я буду качать именно Грома. Мне нравится Гром. Сколько там? Optimism is lack of information. Там дали один. А что такое? Это все ей. А мне? А тебе пирожные и... Ну, понятно. Так, ладно, ребят. Я думаю, здесь не стоит нам играть. Давайте в шедешку пойдем, конечно. Я получу. Ребят, этот ролик вы уже увидели. По названию я получила Грома. И Don't rush the horses.
It was written on your forehead. Here comes the big boom! Так, ну, ребят. Тимиться нельзя. Тимиться нельзя. Кто тимится? Я вот сейчас не тимиться. Кто тимится? Те просто крысы. Так, Here comes the big boom! I will show you where lobsters spend winter. сейчас все. Помните, ребят, я один дом. Optimism is lack of information. Time for trouble. Он еще проходит, так что не видно пока. Ладно, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. О, погодите, у меня тут решочки есть. Я сейчас хочу посмотреть. У меня решочки силы есть где-нибудь. Так, и что так? Ну, о! И шочки силы. Где мой гром? Где мой гром? Жалко, нельзя их много покупать. Следующие очки сил 50. Ребят, кстати, ждите ролика, скоро Brawl Pass куплю. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ну, всем пока-пока.